Дорогие друзья, у нас сегодня очень большой праздник. День рождения Светланы Адархаевой, народной артистки Советского Союза, которая большую часть своей жизни посвятила воспитанию нового поколения балерин, многие из которых стали примами в Большом театре. Дорогая Светочка, мы тебя поздравляем от имени всего нашего землячества, самыми лучшими пожеланиями, долгих лет тебе жизни и больших-больших творческих успехов. И позволь тебе в знак большого уважения представить песню, которая была написана специально для тебя на один из твоих дней рождения. В той далекой детской сказке помню, вышней волей превратилась ты из маленького гадкого утенка в птицу-лебедь чистой красоты. Боги назвали тебя Светланою, чтоб было вокруг радостно и светло. Ты рождена под солнечным небом Алании и засверкала звездою в театре большом. Белое, белое, белое облако, унесенное ветром дарьяльских вершин, то залеешь, то вспыхнешь золотом, то явишься нам хозяйкою медной.